Друзья, всем привет! Сегодня я хочу поделиться с вами рецептом приготовления очень вкусного, легкого в приготовлении миндального печенья. Вы еще не готовили? Тогда давайте начинать! Для приготовления печенья вам понадобится 200 граммов миндальной муки, 40 граммов пшеничной муки, 120 граммов белка и 250 граммов сахарной пудры. Взбивать ничего не нужно, просто перемешать белок с сахарной пудрой. Перемешиваем. Миндальную муку перемешиваем с пшеничной. И отправляем к белку с сахаром, с сахарной пудрой, миндальную муку с пшеничной. Снова все перемешиваю. Вся мука должна увлажниться. На этом этапе венчик можно убрать и взять силиконовую лопатку. В получившуюся вот такую миндальную пасту нам теперь нужно ввести французскую меренгу. Сейчас мы ее приготовим. Для того, чтобы вас не путать, вот я отдельно взвесила сахар и белок, 60 граммов сахара и 60 граммов белка. Они не относятся к той массе, которую мы уже с вами приготовили, сделали до этого. Сейчас из сахара и белка приготовим французскую меренгу. В чашу комбайна отправляем белок, на средних оборотах подбиваем его до пышной посветлевшей пены и небольшими порциями отправляем сахар, продолжаем взбивать. Во взбивающийся белок небольшими порциями отправляю сахар и взбиваю до устойчивых пиков. Наша французская меренга готова. Белок гладкий, эластичный. Контролируйте, не перебейте его. Достаточно. Отправляем французскую меренгу в нашу заготовленную миндальную массу. И деликатно лопаточкой вмешиваем белок. Берем кондитерский мешок. Можно насадку не использовать, но если она у вас есть, то лучше ее использовать. Это у меня диаметр 10, можно 10-12 миллиметров в диаметре, круглую насадочку. Делаем вот такую, подворачиваем, делаем такую заглушку. Тесто у нас довольно-таки жидкое, чтобы не ловить тесто по кухне. И выворачиваем мешочек буквально на 1/3. Вот так вывернули, держим как стаканчик. Теперь берем массу, перекладываем в кондитерский мешок. Я использую пластиковый скребок, так удобнее. Берем противень, пергамент. Духовка у нас уже включена на 160 градусов, она разогрета. Отсаживаем, старайтесь мешочек держать вертикально. Отсаживаем вот так по спирали печенье. Диаметр приблизительно 5-6 сантиметров. Отправляем противень в разогретую до 160 градусов духовку приблизительно на 18-20 минут. Наше печенье готово. Я сразу снимаю его с противня, чтобы оно не продолжало доготавливаться и сушиться, чтобы не пересушилось. Оставляем до полного остывания на пергаменте. Не старайтесь снять, чтобы не травмировать его, не поломать. На противень с пергаментом отсаживаем наше печенье. И присыпаем наше печенье тонким слоем сахарной пудры. В предыдущем варианте мы с вами сделали такой
эффект печенье гладкое, а этот эффект – это печенье с трещинками. Вы можете выбрать тот вариант, который вам больше нравится. Отправляем выпекаться в разогретую до 170 градусов духовку приблизительно на 15-20 минут. Наше миндальное печенье уже готово. Это то, что мы делали предыдущее, когда не присыпали сахаром, а это тот вариант, который у нас печенье, присыпанное сахарной пудрой. То печенье, которое мы присыпаем с вами сахарной пудрой, вот оно получается более сочное внутри и более пышное. То печенье, которое мы не присыпаем сахарной пудрой, вот оно получается немножечко суше, но от этого не менее вкусное. Выбирайте, какое вам больше нравится. Хранится такое печенье довольно-таки долго. И в морозильной камере, и просто в коробочке. Ну, если оно вдруг у вас там захранится, вряд ли, конечно, оно настолько вкусное, но вот от того, что это печенье, если положить его в контейнер и убрать в морозильную камеру, оно только становится вкуснее с каждым днем. Вот такая вот странная штука. Но может, тогда нужно заготавливать сразу 2 порции, одну в морозилку, одну вот сразу кушать. Угощайтесь. Подписывайтесь на мой канал, комментируйте и давайте готовить вместе.